Так громко было. В каморке, что за окном зал, репетировал школьный ансамбль вокально-инструментальный под названием «Молодость». Удары, кретенцо и бас, и, конечно, ионика. Руководитель был учителем пения, он умел играть на баяне. Еще была солистка Леночка, та, что училась на год младше. У нее была склонна к завышению, она была влюблена в ударника, а ударнику нравилась Оля, та, что играла на ионике. А у Оли снился соло-гитарист и иногда учитель пения. Учитель пения хоть была жена, имел роман с географичкой, об этом знала вся школа, не исключая младших классов. Он даже хотел развестись, но что-то его держало. Может быть, 3 детей, а может быть, директор школы, ведь тот любил учителя пения. На переменах они целовались. Вот такая вот музыка, такая, блин, вечная молодость.